Всем здравствуйте, меня зовут Марина Костылева. Все нашей дружной семьей мы живем на даче, где у нас было прохладно, и мы решили установить печь-камин. В интернете я нашла прекрасную фирму «Камин-Дом». Специалисты сразу же объяснили нам, что и как, какой лучше, и поэтому выбрали мы угловой Везувий. Теперь нам тепло, замечательно, очень рекомендуем «Камин-Дом». Прекрасная бригада, за сутки установили нам, и теперь нам тепло. Спасибо им большое, огромное. Очень рекомендую «Камин-Дом» всем. Всего доброго.